Я сидела на кухне, опустив голову на холодный стол, и слушала, как смех мужа и его родственников разносился по всей квартире. Он был громким, глухим и одновременно пронзительным, словно пытался проникнуть внутрь меня, чтобы сломать окончательно. «Эй, свинья! Сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть. Ха-ха!» Эти слова звучали как приговор, и каждый новый взрыв смеха отзвучивал в моей голове эхом боли. Я уже не могла сдерживать внутреннюю усталость. 3 года ежедневных унижений, насмешек и холодного равнодушия превратили меня в тень самой себя. Раньше я пыталась сопротивляться. Я пыталась говорить, доказывать, что у меня тоже есть чувства, что у меня тоже есть право на уважение. Но все усилия разбивались о стену их высокомерия. Любое слово, любое движение, любое желание вызывать хоть сколько-то самостоятельности сразу же оборачивалось насмешкой или угрозой. Они всегда знали, как задеть больнее всего, и каждый раз попадали точно в цель. Даже когда муж проходил мимо, притворяясь, что ничего не происходит, его взгляд был холодным и оценивающим, будто я была объектом эксперимента, который он имел право подвергать мучениям. Сидя на холодном деревянном стуле, я чувствовала, как моя спина постепенно сжимается от постоянного напряжения. Руки дрожали, когда я держала чашку с остывшим чаем, и даже этот чай не приносил никакого утешения. Внутри меня бурлила смесь страха, отчаяния и тихой, почти незаметной надежды. Я знала, что не могу жить так вечно, но пока не было никакой видимой дороги к свободе. Казалось, что стены квартиры сжимались вокруг меня, превращая ее в ловушку. И в этот момент раздался стук в дверь. Он был резким и неожиданным, словно нарушая весь этот цикл боли и унижений. Я подняла голову, и сердце забилось быстрее. Кто это мог быть? Стук повторился, на этот раз более уверенный, настойчивый. На миг тишина стала невыносимой, муж и его родственники замерли, переглядываясь между собой с недоумением. Я сама не знала, чего ожидать. Слезы подступили к глазам, но я с трудом сдержала их, ощущая, как внутри снова загорается искра надежды, которую я давно считала потушенной. Я медленно подошла к двери и открыла ее. На пороге стоял человек, которого я никогда прежде не видела. Его взгляд был прямым, уверенным, в нем чувствовалась решимость и сила, которых я давно не видела ни в ком из окружающих меня людей. Он держал в руках папку с документами, и что-то в его присутствии говорило мне, это не случайный визит. Этот человек пришел не просто так, он принес с собой возможность изменить все. Я стояла на месте, ощущая странное сочетание тревоги и восторга, как будто в моем сердце впервые за долгое время зазвучал настоящий ритм жизни. Я понимала, что это может быть шанс на справедливость, шанс вырваться из того ада, в котором я жила уже 3 года. Стук в дверь, который сначала показался случайностью, оказался началом чего-то гораздо большего, чем я могла представить. И пока я смотрела на этого незнакомца, внутри меня пробудилось чувство, которое я давно считала потерянным, надежда на то, что боль закончится, а жизнь может снова стать моей. С этого мгновения я знала, что все может измениться, и что этот визит — первый шаг к той свободе, которую я так долго ждала. Когда я открыла дверь, незнакомец, стоявший на пороге, сразу же заговорил уверенным, спокойным голосом. «Меня зовут Андрей, я юрист. Мне известно, что с вами происходило, и я могу помочь», — сказал он, не делая пауз и не оставляя мне возможности сразу усомниться. Я моргнула, не понимая, верить ли этим словам. Все внутри кричало, что это еще одна ловушка, очередная попытка моего мужа и его родственников разыграть очередной спектакль унижения. Но что-то в его взгляде, в твердости его рук, в уверенной подаче документов говорило мне, что он пришел с серьезным намерением. Он протянул мне папку с документами. Бумаги были аккуратно сложены, каждое название отчета, каждая подпись, каждая печать выглядели убедительно и внушительно. «Это доказательство финансовых махинаций вашего мужа и его родственников», — объяснил он. Я дрожащими руками приняла папку, чувствуя, как внутри меня поднимается смесь страха и восторга. Документы раскрывали скрытые долги, незаконные переводы, фиктивные счета и целую сеть обмана, которую они тщательно строили все эти годы, чтобы контролировать меня и лишать всего, что мне принадлежало. Вы понимаете, что это значит?
спросил Андрей, не отводя взгляда. Я кивнула, с трудом сдерживая дрожь в голосе. Да, я понимала. Это была возможность не только вернуть свое, но и поставить точку в этом аду. Возможность, наконец, получить справедливость и заставить их почувствовать последствия своих действий. Сердце билось так, будто хотело вырваться из груди, а холод в животе сменялся странным ощущением силы. Я впервые за долгое время почувствовала, что могу дышать свободно. Он объяснил, что через суд можно будет признать все их махинации незаконными, взыскать все, что они незаконно забрали, а также привлечь их к юридической ответственности. Они никогда не ожидали, что кто-то из вашей стороны проявит активность. И сейчас у нас есть все шансы переломить ситуацию, сказал он, слегка улыбнувшись. Я посмотрела на мужа и его родственников, которые стояли в коридоре, еще не понимая, что происходит. Их самодовольные улыбки начали медленно тускнеть, заменяясь тревогой и непониманием. Я не могла скрыть внутреннего восторга. Казалось, будто тьма, которая окружала меня последние 3 года, начала рассеиваться, и впервые за долгое время я почувствовала, что могу снова контролировать свою жизнь. С каждым объяснением Андрея я ощущала, как меняется моя сила, теперь она не была иллюзией, теперь у меня были реальные инструменты для действия. Я начала понимать, что 3 года унижений не сделали меня слабой, они сделали меня готовой к борьбе, если появится шанс. Андрей продолжал подробно рассказывать, как будет проходить процесс, какие шаги нужно предпринять, какие документы подготовить и какие свидетели будут ключевыми. Я слушала каждое слово, вбирая информацию, словно глоток свежего воздуха. Страх постепенно уступал место решимости, тревога пониманию, а отчаяние уверенности. Когда он закончил объяснять, я ощутила странное облегчение. Этот визит стал началом новой главы моей жизни. Я знала, что впереди будет сложно, но впервые за долгое время я чувствовала, что могу противостоять всему, что пытались мне навязать. И впервые за 3 года я посмотрела на мужа и его родственников не страхом, а с внутренним знанием, что справедливость теперь на моей стороне. Прошло несколько недель с того момента, как Андрей принес папку с документами и дал мне надежду на справедливость. Каждое утро начиналось с волнения, смешанного с тревогой, и я не знала, насколько быстро процесс пойдет, какие шаги придется предпринимать и как реагируют мои обидчики. Но постепенно ситуация начала меняться. Суд признал все махинации мужа и его родственников незаконными, и они были вынуждены вернуть все, что забрали. Некоторые из них столкнулись с юридическими последствиями, о которых даже не подозревали. Я помню тот день, когда получила официальное решение суда. Сначала я не могла поверить своим глазам, печать, подпись, слова, которые казались почти нереальными. Все это означало, что моя долгожданная свобода стала реальностью. Слезы радости текли по щекам, смешиваясь с облегчением и внутренним торжеством. Я чувствовала, что наконец могу выдохнуть, что тьма, окружавшая меня 3 года, постепенно отступает. Муж стоял в комнате, словно потерянный ребенок, его взгляд метался между мной и документами. Раньше он был полон высокомерия, теперь же в его глазах читалась тревога и растерянность. Его родственники выглядели еще хуже, уверенность сменилась страхом, а надменные улыбки исчезли, оставив лишь пустоту. Я впервые за 3 года увидела их настоящие лица, лишенные власти надо мной. И это чувство было неописуемым. Я медленно прошла по комнате, держа в руках документы, и ощутила, как внутренняя сила наполняет меня с каждой секундой. Все, что они пытались забрать у меня, уважение к себе, право на собственную жизнь, чувство безопасности, возвращалось ко мне вместе с победой. И я знала, теперь ничто и никто не сможет меня сломать. Несмотря на всю радость, я понимала, что впереди будет новая жизнь, полная ответственности и возможностей. Я должна была построить все заново, доверие к себе, самостоятельность, уверенность в каждом шаге. Но теперь это было возможно. Теперь я была свободна. В тот вечер я стояла на пороге своей квартиры и смотрела на улицу, где последние лучи солнца окрашивали все в золотистый свет. Ветер шевелил волосы, и я впервые за долгое время чувствовала, что дышу по-настоящему. Никаких угроз, никаких насмешек, никакого страха. Только свет, свежий воздух и ощущение, что жизнь снова моя.
Я вспомнила 3 года ада, все моменты боли и унижения, и поняла, они не сломали меня. Они сделали меня сильнее. Теперь я могла идти вперед, уверенная, что никакая сила извне не сможет меня сломать. И именно это осознание дало мне ощущение победы над всем, что казалось непобедимым. Стук в дверь, который когда-то изменил мою жизнь, навсегда остался в памяти. Он принес не просто документы, он принес возможность начать сначала. И хотя прошлое оставалось частью моей истории, будущее теперь принадлежало мне. Я улыбнулась себе, чувствуя легкость и внутренний покой. Это был конец старой жизни и начало новой жизни, которую я выбрала сама, без страха и боли, с полной уверенностью в своей силе и праве быть счастливой. Каждый день теперь начинался с этой мысли: я свободна, и никакие обидчики не смогут изменить этого. Я победила не только их, но и все свои страхи. И впервые за долгое время я почувствовала, что счастье возможно именно таким, каким я его выбрала сама.